Nissan X-Trail 31. Поменяли в вариаторе масло, фильтра. Работа обошлась 20 тысяч. Значит, машина перестала после этого ехать, набирать обороты. Именно под нагрузкой, когда в горку или с светофора, там немножечко нагрузка, она гудит и не едет. Просто такой гул стоит. Не свист, ничего, а просто гулка, вот вибрация, и не едет, и все, обороты не набирает. Ездил 2 дня туда-сюда, никто ничего не знает. В итоге приговорили вариатор уже, 150 ремонт, 250 новый. На самом деле была прижата защита к вариатору, и в этом была вся проблема. Значит, туда поставили резиновые проставочки, закрутили обратно, и все, просто прикрутили то ли сильно, то ли что, прижат была защита к вариатору, и из-за этого машина не ехала, не набирала обороты вот под нагрузкой или там, когда только начинаешь движение. Вот и вся проблема была. Оказывается, просто был прижата была защита сильно к вариатору, что может кому-то пригодиться.